Глава 1. Руслан Дадиев. 2014 год. Прошло 16 лет с того дня, когда Руслан понял, что жизнь – вещь хрупкая. Он смотрел через окно своего офиса на Тверской и видел, как люди суетливо спешат куда-то, расталкивая друг друга. Вот уже несколько лет он жил в этой сутолоке с надеждой найти ответ на вопрос – почему украли его единственного сына? От этих мыслей сжималось сердце. Сын снился ему каждую ночь. Руслан видел, как он подрастал, когда ему исполнилось 3 года, 4, 5 лет. Вчера он увидел его во сне 17-летним парнем. Уже подростком, не таким, как 16 лет назад. Теперь он улыбался и выглядел вполне рассудительным. Руслан во сне что-то советовал сыну, боясь, что Микаил может допустить какую-нибудь оплошность. Проснувшись среди ночи, он осознал, что это сон. И сына нет рядом, и ему вдруг захотелось завыть волком. После долгих раздумий он все-таки решил пойти к психологу. Войдя в кабинет, он увидел женщину лет 60. Руслан внимательно рассмотрел ее, интуитивно чувствуя, что ей можно довериться. «Я вас слушаю, молодой человек». «Доктор, у меня есть одна проблема», — начал Руслан. «Иначе вы сюда бы не пришли», — сказала она, улыбаясь. «Как вас зовут?» «Руслан». «Хорошо, расскажите мне все по порядку». Их разговор продолжался более 2 часов. Ему хотелось рассказать все, что он чувствовал, что пережил за эти годы. Иногда Руслан останавливался и спрашивал, не отнимает ли он ее время. Она отвечала, что ему нужно все выговорить, даже если это займет 2 дня, а потом она даст свои рекомендации. «Доктор, я хочу избавиться от этих снов», — сказал Руслан. Она ответила не сразу, и когда заговорила, было заметно, что дрожит ее голос. «Я знаю, что такое потерять сына. У меня был единственный сын, которого я любила, как и вы своего. Он разбился на мотоцикле. Я много лет видела его во снах, и все это время он был словно жив для меня. Потом эти сны прекратились. Я готова была на все, лишь бы он снова начал мне сниться, но этого не произошло. Тогда я поняла, что его больше нет. Если бы вы пришли ко мне и сказали, что сын перестал вам сниться, я бы попыталась вернуть его в ваши сновидения. А сейчас я уверен, ваш сын найдется живым и невредимым». Руслан упал на колени и обнял ее, прижавшись головой к ее груди, так как он прижимался к матери и неожиданно для себя назвал ее мамой. Выпустить эмоции, все, что наболело, всегда было важно. Именно сдерживаемые эмоции чаще всего становились для людей причиной множества проблем. Однако теперь, прижимая к себе Руслана, она вдруг подумала, что становится пациентом сама. Почувствовала, что не хочет отпускать этого малознакомого, в общем-то, человека, а хочет продолжать эту игру так, будто у нее есть сын. Может, когда-нибудь будут и внуки. Будто для нее еще не все потеряно. Но реальность в том, что все потеряно, подумала она, механически передвигая карты пасьянса косынки, когда Руслан ушел. На следующий день он ей позвонил. «Простите», — сказал он. «Я просто думал, я мог бы чем-нибудь помочь вам по дому. Может, отремонтировать что-нибудь. Я понимаю, это звучит странно, просто я хочу что-нибудь сделать для вас, все что угодно. Просто я не могу забыть тот момент, когда назвал вас мамой. Мне хочется как-то продлить это ощущение». Эта просьба явно не входила в перечень обычных врачебных практик Лидии Андреевны. «Но я не ваша мать», — в замешательстве сказала она. «У меня большой дом. Хотите, я вас к себе перевезу?» «Ну, я не ваша мать», — она повторила это скорее самой себе, с какой-то упорной обреченностью. «Да», — повисла тишина. «Вы правы.
Простите, что я так набросился на вас. Вы правы. «Нет-нет, подождите», — спохватилась она вдруг. Лидия Андреевна редко звонила Руслану, когда он был на работе. Иногда посылала ему сообщения, спрашивая: «Как ты, сынок?». С радостью готовила ему ужин, и они проводили вечера в долгих застольных беседах. Как-то у Руслана были назначены важные переговоры с руководителями дочерней нефтяной компании из Сибири, и он попросил секретаршу не беспокоить его в ближайшие 3 часа. Встреча только началась, когда он получил сообщение от Лидии Андреевны: «Русик, срочно позвони мне». Тон сообщения встревожил его. Он сразу же перезвонил. «Мам, что случилось? Ты в порядке?» Сынок, я смотрела передачу американского телевидения. Там показывали семью чеченских иммигрантов. Там был мальчик. Руслан, в общем, я успела записать чуть-чуть и отправила тебе на электронную почту. Мне кажется... В этот момент сердце Руслана учащенно забилось. Он почувствовал, что задыхается. Забыв обо всем, он бросился к компьютеру. На видеозаписи он увидел человека, который похитил его самого 16 лет назад. Потом камера показала его сына. Это был Микаил. Такой, каким предстал ему во сне прошлой ночью. Руслан почувствовал, что теряет сознание, а когда открыл глаза, увидел над собой капельницу и суетящихся вокруг медсестер. Он понял, что попал в больницу. «Сынок», — услышал он голос Лидии Андреевны, — «прости меня, я хотела...» Руслан не дал ей говорить. «Мама, это он жив. Остальное неважно. Мой сын, он жив, и я найду его». Через 2 дня Руслана выписали из больницы. Вернувшись домой, он, не теряя времени, набрал знакомый номер. «Олег Григорьевич, это Руслан». Да, дорогой, чем могу быть полезен? Спросили его на том конце провода. «Мне нужно найти одного человека. Его зовут Яков Гельдман. Он уроженец города Кизляра, 83-го года рождения». Вскоре генерал перезвонил и сообщил, что Яков живет в Америке и работает телеоператором в Голливуде. Раздобыть номер его телефона оказалось и вовсе делом несложным, так что уже на следующий день Руслан набрал номер Гельдмана. После нескольких гудков он услышал автоответчик, который сказал по-английски: Это Яков Гельдман, сейчас я занят, но если вы оставите свое сообщение, я вам перезвоню. Это был тот самый Яша, с которым Руслан провел в подвале целый месяц. Эти интонации и манеру говорить он ни за что бы не забыл. Слишком многое они пережили вместе в те 30 дней. Руслан был рад, что Яков жив и невредим. Hello. Услышал Руслан на другом конце и после паузы сказал: «Яков, никогда не говори никогда». Руслан, я знал, что мы найдем друг друга рано или поздно. Где ты? В Чечне? Как ты? Было слышно, как Яша вскочил, что-то задел, какие-то мелкие предметы рассыпались по полу. «Яш, я в Москве, но через 2 дня буду в Лос-Анджелесе. Я тебе расскажу обо всем, но мне потребуется небольшая помощь». Руслан, я не знаю, о чем ты хочешь меня попросить, но для тебя я сделаю все, что могу. Ты спас мне жизнь, так что можешь во мне не сомневаться. Надеюсь, нам не надо будет никого похищать. Яков засмеялся. Рейс Москва-Лос-Анджелес приземлился точно вовремя. Лос-Анджелес встретил Руслана гвалтом разноязыкой людской толпы возле миграционных стоек. Офицер посмотрел на паспорт Руслана, потом на него и спросил: «Первый раз в Америке?» «Да». «Вы по бизнесу или по личному приглашению?» «По личному», — ответил Руслан и, улыбаясь, добавил: «Я приехал навестить сына. Он здесь живет и учится». «Давно не видели сына?» 16 лет. «Сколько лет вашему сыну?» Офицер поставил штамп. 17. Офицер посмотрел на Руслана удивленно. «Это сильно, папаша. Что же вы так долго не встречались с ребенком? Не скучали, что ли?» «Очень скучал, сэр. Если бы вы только знали». «Ну, так получилось». «Окей, сэр. Удачи вам и добро пожаловать в Америку». «Спасибо». Руслан шел, не замечая никого в толпе. 3 года он не был в отпуске, но теперь, после 13-часового перелета, совсем не чувствовал усталости. «Я нашел сына. Я счастливый человек», — думал Руслан, незаметно для себя добравшись до выхода. «Руслан, я здесь!» Только сейчас он увидел Яшу, идущего навстречу с распростертыми объятиями.
Обнявшись, они постояли, крепко сжимая друг друга, как стояли когда-то 16 лет назад, прощаясь после 30 дней совместного прожитого кошмара. И не представляя себе, увидятся ли они когда-нибудь снова. Он радостно смотрел на Якова и не мог поверить, что этот мужчина с большой густой бородой, тот самый 15-летний мальчишка, который почти 3 месяца провел в жутком подвале. Тот самый, который пережил все. Холод, голод, жажду и потерял было веру в спасение, если бы не Руслан, случайно оказавшийся с ним рядом. «Яша, борода у тебя ничего. Ты что, раввин?» «Нет, я работаю оператором, но каждую субботу хожу в синагогу и в свободное время читаю Тору, Библию и Коран». Он улыбнулся. «Руслан, это благодаря тебе. Ты всегда поддерживал меня. Ты рассказывал мне истории и притчи из священных писаний. Я до сих пор помню ту историю про Моисея и его людей, когда они оказались на берегу моря, теряя надежду на спасение. Тогда Моисей сказал им: молитесь и уповайте на Бога, будьте терпеливы, и Он нас не оставит. Услышав эту историю там в подвале, я тоже стал молиться и терпеливо ждать нашего спасения, потому что знал, что ты мой Моисей, и Бог нам поможет». Воцарилась долгая пауза. Обоим невольно на память пришли дни, прожитые в заточении. «Руслан, расскажи, где ты живешь, что ты делаешь? Как там сейчас в Чечне? Яш, давай выпьем где-нибудь кофе, я тебе обо всем расскажу подробно». Улыбаясь, они прошли на автостоянку. «Так ярко светит солнце», — сказал Руслан, и они остановились, посмотрев друг на друга. Это напомнило им первые слова Руслана, которые он сказал, очнувшись там, в подвале. Он открыл глаза и увидел в полутьме склонившегося над собой мальчика. Мальчик спросил: «Как вы себя чувствуете?» Руслан ответил сквозь боль: «Здесь не светит солнце». На душе у обоих было светло. Хотя и Руслан, и Яков то и дело мыслями уносились туда на 16 лет назад, в холодный, мерзкий, темный подвал. «Ну, Руслан, ты такой респектабельный, не скажешь, что приехал из дикой Чечни? Извини, что так выражаюсь», — прервал Яша его мысли. «Ничего страшного, Яков, я тебе покажу фотографии этой дикой Чечни». И Руслан пролистал перед Яковом снимки 40-этажных высоток. «Я надеялся, что ты мне покажешь фотографии Грозного, а это Дубай. Я там был и все это видел». «Яш, я тоже был в Дубае и тоже видел там небоскребы, но я тебе показываю Грозный». «Руслан». «Да, Яков, это Грозный. Это уже совсем другой город с другими людьми, и первоклассники у нас общаются с телефонами и компьютерами не хуже, чем их сверстники во всем мире». Якова было сложно чем-то удивить жизни, но он был впечатлен, особенно когда увидел Руслана в окружении известных российских артистов. «Это все в Грозном?» «Да, Яш, это все в Грозном. И многие известные люди с удовольствием приезжают в Грозный». «Понятно. Кстати, я так и не понял, почему тебя похитили? Меня понятно, я был из состоятельной семьи, а тебя по какой причине?» «Не знаю, Яков, но мне кажется, что ответ я найду здесь, в Америке». Яков удивленно посмотрел на Руслана. «Почему?» «Помнишь, тогда в подвале я говорил тебе про своего годовалого сына?» «Да, конечно. Так вот, я его не видел с тех пор, как был брошен в тот подвал. Они выкрали его». Яков в ужасе посмотрел на Руслана, не зная, что ответить. «Но теперь я его нашел, Яш. Он здесь, в Лос-Анджелесе». «Что?» «Да, он здесь, и я даже больше тебе скажу. Помнишь того, кто единственный из наших похитителей был без маски?» «Да, конечно, помню. Его зовут Канта. Он здесь, в городе, и называет себя отцом моего сына». Теперь Якову стало ясно, почему Руслан в Америке. Но такого поворота событий он не ожидал. Теперь он понимал, сколько горя выпало на долю Руслана. Ему стало по-человечески жалко друга. И, желая хоть как-то помочь, он спросил, что ему делать. «Яш, я пока не знаю», — сказал Руслан. «Скорее всего, ничего. Для меня важно уже то, что мы смогли снова встретиться. 16 лет, Яш, 16 лет. Я видел его только в снах. А теперь он где-то рядом. Я не могу поверить». Они замолчали. Каждый думал о том, что связывало его с той давней историей.
Руслан, с сыном все понятно, но что ты собираешься делать с этим человеком, с Кантой? Я имею в виду, он, можно сказать, разрушил твою жизнь. Я боюсь, как бы ты не натворил чего-нибудь плохого, когда его встретишь. Руслан, помнится, ты когда-то говорил мне, что в каждом человеке есть плюсы и минусы, но Всевышний все видит. Он всех нас ведет к добру. И нам нужно просто следовать этим правильным путем добра, путем совести. Честно говоря, вспоминая эти дни, я считал Канту единственным нормальным человеком среди наших мучителей. Может быть, поэтому он и не надевал маску? Хотя от этого ни мне, ни тебе легче не было. В этот момент голос Якова стал жестче, а глаза наполнились ненавистью. Он хотел забыть те события, но это было невозможно. Яш, помнишь, там в подвале я рассказывал тебе, что мечтаю отправить сына учиться в Америку, когда он подрастет. Так вот, видно, чему быть, того не миновать. Только все это я видел по-другому. Я хотел вырастить его настоящим чеченцем. А теперь я не знаю, какой он. А если он не такой, каким я хотел его видеть? Сможет ли он вообще когда-нибудь стать таким? Захочет ли он вернуться на родину? В общем, вопросов много, Яш. Очень-очень много. Руслан, а где он живет? У тебя есть его адрес? Руслан полез в свой телефон, пролистал несколько страниц, протянул Якову. О, Валенсия? Я только вчера был там. Это примерно в 50 километрах отсюда. Красивый, спокойный городок. Там лучшая школа Калифорнии. Еще там есть институт искусств. Интересно, что ты там делал? Мы заканчиваем фильм про одного мальчика-скейтбордиста, живущего там. Кстати, очень талантливый парнишка. И как скейтер, и как актер. Предложили ему главную роль в другом фильме, но он отказался. Говорит, у него серьезно болен отец. А фильм мы собираемся снимать в Колорадо. Так что дорогу в Валенсию я знаю лучше, чем к себе домой. Молодец, парнишка. Я бы на его месте поступил точно так же. Дай Бог здоровья и выздоровления его отцу. Уверен, что он очень любит отца, иначе бы так не поступил. А сколько ему лет? 16 или 17? Слушай, Руслан, мы вот все время говорим о твоем сыне, а ты после смерти жены... Я понял, Яков. Нет. Я не женился и никогда этого не сделаю. Вспомнив о Белле, Руслан не сдержался и вынул ее фото. В ответ на вопросительный взгляд Якова пояснил. Я всегда ношу с собой ее фотографию и мысленно разговариваю с ней. Я дал ей слово, что найду Микаила. Руслан осекся, заметив, что его собеседник смотрит на фото со странным выражением лица. Словно что-то вспомнив, Яков включил компьютер и развернул его к Руслану. На экране мальчишка-скейтбордист сделал несколько пируэтов, а потом, подойдя к камере, поднял вверх 2 пальца, что означало «мир». Это был его сын, Микаил. После долгой паузы Руслан наконец собрался с мыслями. Яков, я планировал поехать в отель, но теперь не смогу уснуть, пока не взгляну на сына хотя бы мельком. Умоляю тебя, позвони ему, скажи, что ты должен передать ему файл или что-нибудь в этом роде. Я должен его увидеть. Хотя бы через окно машины. Яков кивнул, понимая, что отговаривать друга сейчас бессмысленно. И еще, когда ты ему позвонишь, включи громкую связь. Я хочу слышать его голос. Яков беспрекословно набрал номер мальчика. Алло, Микаил? Да. Микаил, это я, Яков Гельдман. О, привет, Яков. Я как раз вспоминал тебя сегодня. Я выучил с утра 2 новых сложных трюка и думал, может, включим их в фильм? Голос сына напомнил Руслану его жену Беллу. Теплая волна воспоминаний мгновенно захватила Руслана и перенесла в 95-й